Она вот может лечить, ну, как бы это... Ух ты! Прямо на моих глазах авария, такая конкретная вообще. Первый раз в жизни вижу такое. Блин! Мы так кричал. Оно не остановилось вроде, блин, урод. Make some noise. Make some noise. Protect your ears. Ну что ты на дачу поедешь? А то Максим предлагает, короче... Блин, ваш мочил какой-то дебил.
ебаный. Нахуй. Извиняюсь, 1000 извинений. Чё ты как, мужик? Как ты? Как ты сам? Нормально? Старший брат погиб в Афганистане 3 года назад. Когда у меня будет машина времени, я вернусь в тот день и предупрежу его. Да не пойду в жопу, не надо. Кто там у тебя? И захожу в наглую пругу, я сюда полупьяный там. Ёб твою Ох, мать! блядь! Пиздец. Тормознем, блядь, это давай, блядь, адреналин, блядь, будет еще человек, блядь. Блять, уроды! Тихо! Блять, там... Пизда, Месси, блядь. Мась! Блядь, стой, что значит? Хоть даже в жопу залезть уже не будет, блядь, правильно? Мы уже потому что в жопе, блядь. Да. Ебать тебя, сука. Что ты делаешь, блядь? Что, будем свидетели, да? У меня регистратор есть. Есть. Ну, поехали, давай. Опа. А он не трезвый. Ёбаный ты в рот, блядь, урод, блядь. Блять, ну вы чего? В уютных домах на природе с ежедневными тренировками и сбалансированным питанием по системе «Все включено». Звоните 255 01 11. Ой, мама, там...
Ебать. Ебать, кабуши. Как, блядь, в фильмах нахуй. Ебать, кабуши, блядь. Рулевая колонка смещена в сторону окна. Ой, вот она. Ой, бля. Да я-то заторможу. Ну, потому что нельзя так делать. Нельзя. Нечего рулем вертеть. Не взорвется. Ничего не делает. Не прыгни! Блин. Серж. Чего? Что, мы врезались? Нет, мы не врезались. А кто? Куда эту лицензию? А? А куда ее надо лицензию? Ну это надо говорить. Сделки с законом может идти, блядь, речь. Как вот помнишь в законопослушном гражданине? Да, да. Там, что он свидетельствует, а они ему за это там делают его свидетелем. Там идут навстречу, там небольшой срок только за бродяжничество. Блядь. Право, сдавай аккуратно, только стой. Молодец. Умничка. Все, спокойно. Молодец. Спокойно. Проезжай на обочину, проезжай на Сейчас. На обочину. Смотри, куда? Ну куда? Бась, всё, ну, ты не смотришь сам. Не, ну я-то в зеркала не смотрю. Его конец нацелен, всегда в одну мишень. Бросит зажигательно, меня мыслит. Он внимательно ласкает меня фразу. Перекресточке в городе Киеве
Комиссарово-Краснозвездный. Вместо инспекторов ГАИ зонтиком регулируют прохожие. Потому что пробочка в одну сторону около 3 километров и в другую сторону около 3 километров. Молодой человек не поленился, вышел. Светофор, как видим, не работает. ГАИ не реагирует. Вот он, человек с зонтиком. Ему не впадло вот это стоять. Красавчик. Если кто его узнает, огромный привет ему. Потому что такого я еще, конечно, не видел. Потому что ГАИ тупо не реагирует на звонки, молчит.